Всем привет, дорогие друзья! Сегодня холодно, ветер мне очень мешает записывать это видео, но я рад, что новые стихи пишутся, и мне по-прежнему очень хочется вам их читать. Усталость от отсутствия побед. Как часто жизнь расходится с прогнозом, мы стали жестче. Совокупность бед есть результат балансировки спроса. Апрель. Распущено вокруг, ведут себя ростки земли друг к другу, но постоянно чувствуют испуг, невольно вспоминая всуе.